Жители Кемеровской области в четверг вечером, 19 мая, в соцсетях публикуют последствия сильного ветра и непогоды. Больше всего, судя по сообщениям, досталось жителям Киселевска, который накрыло угольной пылью с ближайших предприятий. Горожане пишут, что ветер снес баннер у одного из местных торговых центров. Также он принес угольную пыль со стороны обогатительной фабрики и шахт. Киселевчане жалуются, что из-за этого им нечем дышать, также заметно снижена видимость. Вот она, шахта, вот смотрите, прям небо затягивает.